Хотел стать ветеринаром. Ветеринаром. Врачом для животных. Это такой человек, который лечит животных. У меня там зверюшки, киски, собаки, зайчики. Мишка есть дома, собачка, кошечка. Ветеринары любят животных, и поэтому они их лечат. Ну, потому я очень люблю собак и кошек и котят. Собачек и кошечек люблю разных. Птичек тоже я люблю. Попугайчик. Я люблю животных, жирафов, слоников маленьких. Ну, пчелков я бы лечила. Лекарства какие-то давать. Осторожно укольчики делать. Гадостник под копыта. Поглаживала, буду ласкать его, чтобы он не болел. Звери, птицы, все, кто болен, кто здоровьем недоволен, вас зовет ветеринар, перевяжет, даст отвар, чтобы животные были здоровы.